Здравствуйте, друзья! Приветствую вас на своем канале Индия. События из первых уст. Меня зовут Светлана. Я живу в Индии, в городе Дели. Сегодня 10 мая, и я решила навестить своих знакомых, которые совсем недавно переболели. Но они уже в порядке, поправились. И я вот пришла к ним в Society. Приехала на своем красненьком скутере. Это Deep. Hello. Ну вот у них такой Society, трехэтажные домики по одной парадной. Сейчас пойдем к ним домой, и я возьму у них интервью. Чалу? Квартира у них небольшая, всего 2 комнаты, ванна. Вот как заходишь, тут такая ванна. Значит, в коридоре вот тут вот раковина стоит. Это комната, где они спят. Здесь выход на балкон. Видите, ничего нет, только кровать. Шкаф. 2 шкафа. Дальше у нас кухня. Вот такая. Фильтр для воды стоит практически в каждом доме. А это гостиная. Тоже очень маленькая комната. Здесь балкончик. Ну вот, друзья, они готовы давать нам интервью. Давайте спросим сначала Дипа, как он болел и за сколько дней поправился. Дипа, आप बताइए कितने दिन तक आपका बीमार चल रहा था और कितने दिन तक आप ठीक हो गया था? आप राशन भी बोल सकते हो, तो थोड़ा सा राशन भी बोलो जो भी जानते हो. Привет, меня зовут Дип. थोड़ा सा आवाज ज्यादा करो. Привет, меня зовут Дип. Как дела? Хорошо? Хорошо. Я хорошо. She is my wife. Это его жена, он говорит. शालू. इनका नाम शालू है. हाँ, हम दोनों बीमार हो गए थे. मतलब हम दोनों ही नहीं, मेरा बेटा भी, फादर भी, सब बीमार हो गए थे. Он говорит, что мы все болели, и я болел, и жена, и ребенок, и даже папа. तो पर अब ठीक है. 14-15 डेज हमको लगे हैं ठीक होने में. और पर हम चेक कराने नहीं गए थे. Он говорит, что 14-15 дней они болели все вместе, но все поправились и никуда не ходили проверяться. Матлаб, आपка тест не карая, на? नहीं, मैं टेस्ट नहीं कराया. Я спросил, делал ли он тест, сказал нет. Кью не карая? Почему не делал? Because I don't believe on tests. Он говорит, я не верю тестам. Кью? Why don't believe? Почему не веришь? Because many test reports are coming wrong. Говорит, In много... morning they say positive and in evening they say negative. Он говорит, что много тестов неверных. Например, утром сдаешь, тебе может прийти позитивный, а вечером сдаешь, может прийти негативный ответ. There are 100 cases, 1000 cases like this. Он говорит, тысячи, сотни даже таких случаев я знаю. और मेरी जो एक्सपीरियंस है, जैसे कोरोना खत्म हो गया था पर एकदम से ब्लास्ट हो गया. ये ब्लास्ट हुआ है वैक्सीनेशन के बाद. Он говорит, что я, говорит, как думаю, у меня опыт такой, что вот корона вот эта вот модная болячка, она закончилась,
у нас в Индии, и вдруг снова опять все началось. С чего бы это? По моему мнению, это после того, как началась массовая уколотизация в Индии. Or I don't believe in hospitals also because from hospitals many cases are coming of death in 2 days, 3 days. How it can be possible? So I don't believe in hospitals. Он говорит, я не верю больницам также, потому что очень много людей оттуда привозят именно мертвых, потому что за 2-3 дня человек умирает в больнице, это, говорит, ненормально. Поэтому я туда не обращаюсь. We give us treatment at home and we become well very soon. We take hot waters and Он говорит, мы лечились дома, и мы поправились очень быстро, и не было необходимости никуда ездить. Пили горячую воду, ели аюрведу. And आपका कौन ट्रीटमेंट दे दिया? Кто тебе дал, ну, как сказать, лечение, кто прописал тебе? मैंने ज्यादातर तो एलोपैथिक होम्योपैथिक दवाई या और आयुर्वेदिक दवाई ली है. Он говорит, я пил аюрведу очень много. और फीवर के लिए हमने पैरासीटामोल Для снятия температуры парацетамол пил. और डोलो 650 यूज किया था फीवर के लिए. И такие таблетки называются Dolosix 650 для снятия головной боли и снятия температуры. बाकी हमने घर पे ही सारा ट्रीटमेंट करा है. स्टीम लिया है, नेबुलाइजर लिया, Паровые ванночки делал, дышал небулайзером, हॉट वाटर. горячую воду пил. मेरी फ्रेंड है स्वेतलाना जिन्होंने बहुत सारा होम्योपैथी दवाई लाके दिया था. देसी मतलब इंडियन दवाई वैसा आयुर्वेदिक दवाई लाके दिया था जो कि हमने खाया और फ्रूट्स वगैरह खाए और हम ठीक हो गए. Он говорит, что, ну, про меня говорит, что я им тоже тут помогала. Действительно так, я им тут и малинку принесла, и вишню сушеную, в общем, они компотики пили. Ну, как бы, да, говорит, на аюрведе очень хорошо можно поправиться. उन दवाइयों में फॉर एग्जांपल नीम, तुलसी और रामदेव का दवाई भी हमारे यहाँ पे आयुर्वेदिक दवाई है वो भी था. और गिलोय इन सब का टैबलेट्स था. और आंवला सुबह खाली पेट पीते थे. तो इन सब मेडिसिन ने बहुत हमको इम्यूनिटी बूस्ट किया जिससे कि Он говорит, что, да, ним, тульси – это индийские таблетки, укрепляющие иммунитет, подавляющие микрофлору. И натуральные соки индийские, которые здесь в доступности, говорит, они укрепляют иммунитет. И, в общем, мы все поправились благодаря им. Thank you, Deep. You're welcome. Сейчас мы спросим жену про симптомы, как она болела и так далее. आप चलो बताइए आप कैसे सिम्टम्स था, आप कितना दिन बीमार चल रहा था? एक्चुअली सिम्टम्स तो फर्स्ट डे यू नेवर नो कि आपको सिम्टम्स कोरोना का है या वायरल है और फ्लू है. और मुझे जस्ट स्टार्ट हुआ था कि मुझे थ्रोट प्रॉब्लम हुआ था जिसमें कि मुझे खराश हो रहा था और स्नीजिंग स्टार्ट हुआ था सबसे पहले. देन आफ्टर आई जस्ट गॉट फीवर एंड माई फीवर वॉज वेरी हाई. और उसके बाद से ही मुझे 10-12 days तक आई गॉट स्टक विद दिस. Она говорит, что у нее началось все с горла и с температуры. Начало болеть горло, потом перешло все в кашель и температура. В общем, потом у нее была очень большая слабость и никак не пропадала она. और? उसके बाद फीवर ही रहा. सिम्टम्स यही थे कि फीवर रहा, Температура была, स्नीजिंग, कफ, очень сильный fever, high кашель. fever was there. Yes. Мгм. Weakness, tiredness. Да, слабость, усталость была большая. कितना दिन चला रहा था? 12 days. 12 дней, она говорит, у нее это было खांसी भी है, все. अभी भी कफ बोलते हैं. कफ था, वीकनेस के बाद आफ्टर इफेक्ट्स जो थे वो वीकनेस रही काफी टाइम तक. तो अभी खा लिया दवाई, जो दीप ने खाया, सेम. सेम. Она тоже принимала то же самое, что и Дип принимала. सम एंटीबायोटिक्स, मैंने कुछ एंटीबायोटिक्स भी दिया था. Она антибиотики еще пила. सिस्टर डॉक्टर है तो उसने कुछ एंटीबायोटिक भी सजेस्ट किया था. मेरी सिस्टर कजन सिस्टर डॉक्टर है. У него сестры, Вот, его родной сестры, двоюродная
там какой-то родственник, в общем, доктор, и он им посоветовал пить лекарства. В общем, от этого лекарства они тоже поправились. She suggests some antibiotics also. Да, какой-то антибиотик он им посоветовал. В общем, они его тоже принимали For 5 days. 5 дней наравне For с 5 аюрведой. Угу. अच्छा और आप बताइए आपका बेटा भी बीमार था? सॉरी, मेरा आपका बेटा भी बीमार था? हाँ, मेरा बेटा भी बीमार था। Она говорит, ее сын тоже болел. Same symptoms? नहीं, उसको फीवर नहीं था, उसको कफ था और स्मेल एंड टेस्ट में उसको प्रॉब्लम У हुआ। него была только температура, Смell तो кашель и температура, и у него испортился вкус, то есть он не чувствовал вкус. Кстати, у Дипа тоже, вот он говорит, у него тоже несколько дней он не чувствовал вкуса никакого. स्मेल तो हम सबका चला गया था. И запаха не чувствовал. टेस्ट भी सारा मुंह कड़वा, मतलब bitterness हो गया था Все पूरा. было горькое, говорит, во рту. Что не съешь, все горькое было, никакого вкуса не было. अच्छा ठीक है तो अब बताइए आप टेस्ट भी नहीं कराया नहीं, तो डॉक्टर क्या diagnoz दे दिया? Doctor was saying that it may be viral or it may be a COVID. Because both symptoms are same. Он спросил, я спросила его, хорошо, ты тогда вот по этим симптомам, что тебе доктор, какой диагноз поставил? Он сказал, доктор ему сказал, это может быть как обычная простуда, так и модное заболевание. Угу. Ну, как бы такой двойную оценку дал. So doctor was also confused that it is COVID or it is viral. Доктор тоже сомневался, это модная болезнь или обычный вирус, может быть грипп. Because both the symptoms of both viral and COVID are same. Actually, doctor said that Потому что симптомы, говорит, одинаковые, что у модной болезни, что тем, что они болели, а симптомы одинаковые. And if you will go to laboratory, they will check you. And if you have a viral, they will write COVID. Он говорит, если вы пойдете в лабораторию и сдадите тест, то лаборатория вам обязательно напишет, что у вас модное заболевание. Yes, there are 1,000 lakh cases in which they are writing COVID. Очень Everything много in COVID. тысяч, говорит, таких случаев, где лаборатории пишут, что это модное заболевание, даже если у вас обычная простуда. That's why I don't believe in tests. Поэтому он не верит никаким тестам. अच्छा ठीक है तो चलो आप बताइए अभी आप क्या करोगे, आप वैक्सीनेशन कराओगे नहीं कराओगे? Я ее спросила, будет ли она колоться сейчас. एक्चुअली अभी वैक्सीनेशन बहुत आफ्टर 18+ टू सभी पब्लिक में वैक्सीनेशन हो रहा है, बट ये वैक्सीनेशन का क्या साइड इफेक्ट है या कितना प्रेवलेंट करेगा ये वैक्सीनेशन, तो आई सी फॉर 6 months if there will be no side effects I'll get it, otherwise no. Она говорит, сейчас я пока не буду делать, я посмотрю, потому что очень много побочных эффектов. Я посмотрю 6 месяцев, что будет с людьми, те, которые укололись, а потом уже решу для себя, делать мне или не делать. अच्छा, very good, very good. आप करवाओगे नहीं करवाओगे? Ты будешь делать, нет? देखिए अभी डॉक्टर से मैंने एडवाइस लिया था Я, говорит, сейчас спросил у доктора. that अभी तो आप ठीक हुए, तो अभी आपके अंदर एंटीबॉडीज बना है. Он говорит, сейчас ты поправился, у тебя есть уже तो тела в 5 теле. to 6 month आपको वैक्सीनेशन का जरूरत नहीं है. 5-6 месяцев можешь не делать, потому что ты защищен. We will see after 5 to 6 month अगर कुछ थर्ड वेव आता है, कुछ और होता है. We will see. Мы what happens. посмотрим через 5-6 месяцев, что будет. Может быть, 3-я волна, там 4-я, 5-я, в общем. Посмотрим, чем это все дело закончится. Там уже и решим. In 6 months, the side effect also come. If there will be some side effect, it will shows. Because many people are not suitable for this vaccination. Because if they are already ill from their... Any allergy Многие to люди, that? говорит, не If they are подходят вот allergic- эти укольчики, потому что очень много побочных эффектов вылезут через 6 месяцев, либо в течение 6 месяцев. Vaccination is not suitable for all. Не может она подойти For для taking всех vaccination, людей. they should consult their doctor and they should tell. Да, перед, конечно, укольчиками нужно обязательно консультироваться с доктором, сдавать анализы, и тогда уже станет И понятно, нужно или нет. If there's any allergy to them, if there's the salt that Если is not есть какая-то аллергия
Если есть какие-то хронические заболевания, конечно, доктор не будет рекомендовать это делать. Хороший доктор имеется в The виду. best treatment is that boost your energy, immunity. Лучшее, говорит, лекарство – это укрепление иммунитета. Yes. And You're breathing right, you're exercises right. should take Правильно. breathing exercises. И Breathing exercises the people should take and don't panic. Stay at home, stay safe, and don't rush to the doctors because if there is facility of vaccination and there is facility of testing of COVID, but actually doctors have so many pressure and might be they don't give you the correct or the right. There might be the right test. So you just stay at home and get the precautions, whatever you can take at home. она говорит, что упражнения дыхательные тоже очень важны сейчас. Если вы будете их делать, то вы будете здоровы. И доктор... Until and unless they have any severity. अगर कोई severity नहीं है किसी भी person को तो तब तक उनको डॉक्टर के पास नहीं जाना चाहिए and अपने घर पर ही अपने आप को isolate If करके the illness Вот она говорит, что если у вас нету особых проблем, если вы не задыхаетесь от недостатка кислорода, а если у вас симптомы обычной простуды, оставайтесь дома и лечитесь дома, потому что не хватает докторов, и все доктора не могут помочь всем нуждающимся. Поэтому лучшее, говорит, что вы можете сделать сейчас, это оставаться дома и не распространять вот эту вот, ну, как сказать, болячку, да, в окружающее, как бы, пространство, в окружающий мир. आप क्या कहना चाहते थे? बस मैं यही कह रहा था कि घर पे जो ट्रीटमेंट है वही ट्रीटमेंट डॉक्टर ने बाहर देना है, तो आप घर पे प्रेफर कीजिए कि आप घर पे ही अपना ट्रीटमेंट करें। उससे डॉक्टर इससे क्योंकि आप जाएंगे, आपको डॉक्टर्स भी आजकल बहुत डरा हुआ है, डॉक्टर्स आल्सो अफ्रेड ऑफ दिस, तो Доктора, говорит, they will тоже not take care of боятся. you Поэтому nicely. лучше возьмите консультацию доктора и лечитесь дома, потому что если вы пойдете в больницу или в поликлинику, вы также можете заразиться, и доктор также может заразиться. Это очень опасно. Поэтому лучше проконсультируйтесь либо по телефону, либо у знакомых врачей. И они уже опытные врачи, они смогут вам подобрать нужное лечение. अगर बहुत इमरजेंसी है आप जब ही जाइए, А если hospitals, очень необходимо, otherwise no need to go тогда идите. В любом другом случае, если у вас какие-то легкие симптомы, оставайтесь дома и лечитесь дома. Окей. Фиги. Thank you very much for interview. Dear. Пожалуйста. I wish you long, happy and healthy life. Same to you. same to you and thank you. Thank you. Я им пожелала долгой, счастливой и здоровой жизни. Давайте попрощаемся с нашими друзьями. Пусть они будут здоровы и счастливы. Окей, bye-bye. Bye bye.